Ну, такие игры нравятся зрителям, в первую очередь нашим зрителям, с чем их поздравляю, но мне не понравилось. Мне не понравилась наша защита. 98 очков – это катастрофа. Да, мы знаем, что за короткий промежуток времени исправить нашу защиту глобально, тотально мы не смогли. Но поэтому я больше дал свободу в нападении и попытался сменой защиты хоть как-то удержать быструю вашу игру. Черкасы, наверное, сейчас одна из самых быстрых команд. Переход от обороны к атаке Гроссмейстерский, как я говорю, мы пытались как можно меньше пропустить легких очков. Не очень получилось. Очков, наверное, 8-10 мы пропустили просто абсолютно легких. Опять же, установка, что наш бросок это начало защиты в определенный момент и не действует. То есть концентрации не хватает. Это самая большая проблема. Еще одна проблема в том, что теряник получил удар в область переносицы и, скорее всего, у него сотрясение мозга. Он с трудом ходит. То есть наша ротация стала еще меньше. Если учесть, что у Тарасенко по-прежнему болит спина, и мы хоть как-то благодарны ему за то, что он выходит хотя бы какие-то частицы, помогает ребятам, но ротация очень узкая. Поэтому переживаем уже за следующую игру в Киеве. Спасибо болельщикам, которые создали такую спортивную неуступчивую атмосферу. Очень рассчитываю, что а, не раз мы еще здесь сыграем. А вот. О а вашей команде восстановление, я имею в виду больных, и я думаю, что скоро у вас все будет хорошо. Скажите, матчи шли ревно, правильно? Да. Сивка, в последние пять минут сделали рывок. Что, как перебудовалось, как так сталося? Что... Ну, я дал свободу Тренту. То есть, когда у этого игрока идет, то его главное не останавливать. Такое в последнее время случалось редко. И на мой вопрос, ты хочешь отдохнуть, он говорит, нет, я сегодня готов. Я говорю, нет вопросов, мы сыграли несколько комбинаций под него, когда он в огне, приятно смотреть. Я же говорю, к сожалению, это происходит в последнее время не так часто, но будем надеяться, что эта игра вернула его в ту русло, которая была в первом круге, и его агрессивность поможет нам в дальнейшем. А над защитой будем работать. Він встановив рекорд в результативності в Суперліні, Малік. Ось по тому матчу, як він набрав, чи можна бути чимось незадоволеним сьогодні? Так, він да, плохо грає в захисті. Дякую, до зустрічі.